Лил Уэйн, братва. Young Money, baby. Вы там почаще оглядывайтесь, слышите? Оглядывайтесь, да-да, потому что я приду за вами. Врубайся, чё почем, сынок, я здесь хозяин, короче, погнали. Я здесь самый злой. Эй, мужик, ты куда пошел? Да куда ты пошел? Ты пока не откай! Да что это такое-то? Что вы делаете, ну конечно, сразу все навалились на самого маленького, да? Козлы, блин. Ах ты ж грязь из-под ногтей мелкая.